грыжи сказали. И шея у меня вот вся хрустит. Вот отсюда. Хрустит. Нет, вот отсюда схватит, вот отсюда. И от него головные боли и шум в ушах. Именно от этого, по-моему. Вот Смотрите, иногда я каждый день вот так массаж делаю. шум легче постоянно? Шум постоянно. Вы можете иногда это упражнение делайте на шее, шум Каждый потихоньку день идет. утром вот так упражнение. Я Здорово. утром встал сразу, я на ноги не встаю, сижу на кровати. Каждый день где-то минут 5 массаж. А возраст какой? 60 будет через 60 2 будет. месяца. У вас очень хорошая усадка мышц в этом возрасте идет. И желательно бы до лет 65 вот себя поднять хорошенько. Вообще старайтесь побольше потренироваться. Именно вот на шее. Когда хрустит, это означает то, что позвонки осели, и во время движения происходит вот этот хруст. Как только мышцы раздвигают и накачиваются, чуть-чуть поднимаются после движений, они уже не могут, нету друг об друга. Вот эти. Ладно, ложимся лицом вниз. Головные боли в основном в затылке или в височной части? Нет, вот отсюда отдает все. Вот, и наперед, да? как будто отдает. Да, Мигренные. Вот. В неделю сколько раз? Ну, это у меня давно уже и сейчас. Ну, в последнее время не очень. Понял? Так, для начала ноги посмотрим. У него еще нога короче. Где-то на сантиметра полтора, наверное. Ну, вот, видите, даже, может быть, оттуда видать, что нога чуть-чуть это. Так, надо будет еще ногу выровнять заодно. Так, здесь боли нет? Нет. Нет. Тут? Нет. Здесь? Нет. Вот здесь есть. Ага. Так. Здесь боль есть? Нет. Вот здесь есть. Угу. Когда вот здесь вот боли возникают, его сразу же лучше исправлять, потому что он потихонечку как с артроза ведет. Это означает, что питание в ногу, в суставы не идут. Так. Здесь есть боль? Нет. Тут? Нет. Вот здесь чуть-чуть. Угу. С обоих сторон у него питание не идет. Угу. Маленький такой, чуть-чуть. Маленький сколиозик идет. Так. Здесь боли нет? Вот где правой рукой держите, вот туда отдает чуть-чуть. Ага. Здесь? Здесь нет. Здесь? Нет. Здесь? Нет. Угу. Здесь? Нет. Здесь? Нет. Мышцы у него, видите, тоже сдуваются. Здесь такие маленькие. Уже нету лестничных мышц. Надо вас тренировать немного. Здесь между позвонками очень тоже поджато. Особенно 3-й, 4-й. Угу. Здесь тоже хорошо поджато. Похрустим. Набираем воздух и выдыхаем. Еще. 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 Набрали воздух, держим. Выдыхаем. Чуть-чуть крестец немножечко. Мышцы вообще как желе становится. Слышите, да? Слышу. Надо его
Я постоянно... Охотитесь на этих, Нет, нет, на лыжах. на лыжах? Старайтесь тоже побольше ходить. Ну, ходить у меня меньше получается, я водителем работаю. Водители самый номер один подвержены этому. Движения у меня действительно мало, только на охоте. Потому что И то сезонный только. вот здесь крови мало циркулирует. И вот он, ну, водители часто по коксартроз дает артроз. В суставах здесь развиваются. Потом часто у водителей здесь менять начинают. Когда третий, четвертый уже становится. Так. Ладно. Грудь сейчас приподнимите, пожалуйста. Грудью ложимся сюда. Ага. Сейчас такой удар будет, я пробный просто делаю. Терпимо? Нормально. Видите, ему нормально. Сейчас током по рукам ударит. Там в этом месте нормально. Только когда бьет, там терпит, вот именно корпус. А многие вот как раз-то вот самые боятся вот в этом месте. Ты давнишний у него здесь. Вы до этого к мануальному терапевту костоправому не ходили? Я первый раз вообще. Что это такое, да? А слышали, что они в природе существуют? Да, слышал. Ну, чем они, говорит, занимаются? Ага. Я ему давно говорил, надо сходить, надо сходить. Решились наконец. Ну дай бог, чтобы после этого... Просто вот у него здесь зажато, он... Почему у него головные боли вот сюда отдает? У него потихонечку ишемия развивается, что приводит к инсульту. А у вас в роду кто-нибудь умирал от инсульта? До моих лет никто не доходил. Из родителей. Нет. А не доходил, какие заболевания? Нет. У отца инфаркт был. Инфаркт? Да. Это они тоже почти немножко рядом. На первом месте, по-моему, инфаркт стоит, потом инсульт идет. Вы говорите, до вашего никто не доходил. Тогда такой вопрос. Нет, сестра есть. Вы старше меня. В смысле, мужчин. Угу. Отец рано умер. 53? Ага. Вообще еще молодой умер. 53 же это молодой еще. Молодой. И обезболивающий долбанулся теперь. Что-то лежит, кайфует, да? Ну, она больно, конечно. Что? Артистизм подключили. Именно Да. орать, что ли, надо? Какая разница? Легче становится, что ли? Нет. Люди любят эмоции, да? Когда Да. кто-то орет, кричит, да? А берешь все, малину портишь. Нет. Вот тут. Ой-ой-ой, еще тоже. Что-то, говорит, пошло не по сценарию, да? Я некоторых Нас в армии учили при боли звук не выдавать. улыбаться, да? Да, улыбаться. Вы там еще в разведку вас готовили? Да, мы погран, я слышал. На живот, Валик, переместим. Угу.
Чуть-чуть. Вот так. Ага, вот. Я когда... У меня 2 пациента было, когда во время этих процедур уснули. Вот это больно было. Я у него спросил, а из-за чего? Говорит, так, говорит, классно стало, говорит, внутри, говорит. Я, говорит, давно не спал, хорошо, говорит, я мне что-то раз это... Вот вы говорили же, шли и улыбались. У меня такие много случаев. Говорит, я, говорит, иду, говорит, по дороге. Я, говорит, сколько иду, говорит, столько смеюсь, улыбаюсь. Внутри, говорит, хорошо, говорит. Немножко сколиоз уберу. Часто водители, когда сидят, у них кровь в тазу не вращается, и часто бывает болеют простатитом. Ну, я не дальнобойщик, вот У вас такого нету, да? пока нет. Ну, это хорошо. Мы на охоте с ним пешком много ходим, по 20 километров ходим. На лыжах. А осенью уж там без лыж, пешком много проходим. Настройка у меня сама по себе 10 тысяч шагов уже до обеда. Живот приподнимите-ка. Опускаем. Вот здесь вот где-то больно было у вас. Что-то такое чувствовали? Нету? Сейчас нет. Так. Сейчас у него и поясница более хорошо. Ноги у него сейчас ровные. Так. В идеале бы ему бы еще разок подойти. Потому что то, что я ему раздвинул, уже лет 5-7, как у него было. Чуть-чуть к на. Русско-татарское слово чуть-чуть к на. Ну, Это я когда в Краснодар, что ли, приехал, и мне... Я другому говорю, айда. Ты что сказал? Здесь уже русские все знают, то, что айда это пошли. А там этот местный как раз лексикон. Сейчас вставайте. Нужно просто сейчас... Можете посидеть, голова не кружится? нет. Обычно бывает кружится. Проверьте, а вы когда сейчас сюда шли, вот эти головные боли не было? Ничего? Нет, не было. Сейчас Ну, она то ли от погоды зависит, не знаю. Вот пора- Можете- У него голова частенько болит. Вы можете Часто говорит, сейчас голова болит. повернуть туда-сюда, где-то болевая есть при поворотах? Нет. Сейчас просто остается проверить в течение 10 дней, вернуться или нет. Но в течение 10 дней они могут появляться, исчезать, появляться, исчезаться, но после 10-го уже должна уже частота уже более такая хорошая пойти, имеется в виду, не должно быть. Но в идеале я бы вас бы еще разочек принял, потому что то, что у вас вот было, с первого раза очень трудно убирается. Это через 12 дней, да? Ну, грубо говоря, да, 2 недели. Всё, да? Пока все, да. Мгм. Хруст